Каждый, кто смотрел фильмы, реконструирующие события Второй мировой войны, должен был обращать внимание на то, что авиационные бомбы в них издают характерный свист. Пугающий звук можно услышать и на некоторой хронике. Очевидно, что свист предупреждал людей о падении. Так не лучше ли было сделать так, чтобы бомба падала бесшумно? Итак, разберемся по порядку. 1. Почему свистели авиационные бомбы? Свистели немецкие авиационные бомбы не просто так. На многие виды авиационных бомб крепились специальные свистки. Обычно в количестве 4-8 штук. Устанавливались они в районе хвостового оперения авиационного снаряда. Чаще всего это была обычная металлическая трубка с одним заваренным концом и несколькими отверстиями разной формы вдоль всей длины. Такие бомбовые свистки являются ничем иным, как разновидностью психологического оружия. Даже несколько бомб со свистками создают в момент падения угрожающую какофонию неизбежной гибели. Чудовищный свист пугает гражданских людей и мешает концентрироваться на выполнении воинского долга бойцам авиационных батарей. Последние особенно выгодны для самих бомбардировщиков. 2. Не лучше ли было делать бомбы полностью бесшумными? Во-первых, сделать бомбу полностью бесшумной невозможно с точки зрения физики. Теоретически бомба в форме идеального шара будет бесшумной. Однако в этом случае появляются другие технические проблемы. Так или иначе авиационная бомба далека от идеальной формы. А любой относительно острой или прямой конструкции будет создавать при падении звук, специфическое шипение. Во-вторых, делать бомбы полностью бесшумными бесполезно. И даже напротив, есть смысл делать их как можно более шумными. Может показаться, что свист снижает эффективность бомбы, так как предупреждает людей на земле. Это не так. Да, люди внизу узнают о скором падении снарядов на их головы. Однако есть 3 важных «но». Первое. Издаваемый бомбами свист не позволяет определить, где именно, хотя бы примерно произойдет столкновение с землей. Второе. Бомбардировщики одновременно высыпают десятки, а то и сотни бомбы, из-за чего в воздухе повисает ужасающая какофония. Ну и третье. Делать что-либо уже поздно. Бежать в убежище нужно до того, как началась бомбардировка. Для этого и нужная система раннего оповещения, радары, наблюдатели, сирены. Когда бомбы уже посыпались, в лучшем случае человеку нужно искать ближайшую яму, чтобы спрятаться хоть как-то. Скорость падения бомбы зависит в том числе от ее массы, габаритов и аэродинамических характеристик. Если даже проигнорировать эти характеристики, то время горизонтального полета предмета t с какой-либо высоты считается по формуле. Квадратный корень из высоты сброса, умноженный на 2 и поделенный на скорость свободного падения, g равно 9,8 метров в секунду. Таким образом, при игнорировании сопротивления воздуха, бомба преодолеет высоту в 2 километрах примерно за 21-22 секунды. С учетом сопротивления 30-35 секунд. Если 35 секунд кажется хорошим запасом времени, то стоит напомнить, что норматив скорости преодоления 100 метров в 11 классе для мальчиков на оценку «отлично» 5 баллов составляет 13,8 секунд. Для девочек 16,2 секунды. С возрастом у большинства людей без специальной подготовки физические качества обычно сокращаются.